Все мраморные порталы у нас готовы на объекте. Окончательная шлифовка и подготовка их под чистовой вид только после того, как закончится полная пыль на объекте. Все остальные настенные покрытия, которые не требуют подготовки под мебель, мы оставляем уже после монтажа всей мебели на объекте. Я бы хотел объяснить почему. При монтаже мебели часто случается, что кто-то задел, кто-то поцарапал или испортил настенные покрытия. Это приводит к большим проблемам. Так как мы красим безвоздушной системой, у нас под покраску попадает вся плоскость, а не только маленький участок. Если это обои, то нам нужно переклеить полностью участок до угла либо проема.